Всем привет! С вами Елена с обзором новостей за июль месяц. Сиди сколько дали, наливай чефирок кофеек и погнали! Масштабно, ярко, феерично, незабываемо, мощнейше, грандиозно, эпично, помпезно, блестяще, невероятно, величественно, впечатляюще, удивительно, фантастически, ошеломительно. Прогремел, прокатился, бабахнул, выстрелил, навел шороху. И нет, я не про концерт Тейлор Свифт. Я про 33-й ежегодный славянский базар в Витебске, который прошел с 9 по 15 июля. Это было поистине уникальное событие. На фестивале выступили Америка, Юлька Пулька, Виктория Олешко, Илона Броневицкая, Тео, Ольга Рыжикова, Коза Ностра, Диско Мафия, Вирус, Султан Ураган, Баккара, эти и другие артисты, которых вы не увидите нигде, кроме славянского базара. Ну и еще, может, в столовой Политехнического института. Там просто вкусно и недорого. И очереди небольшие. Такие же, как в кассу за билетами на этих же артистов. Но вообще хочу сказать, что я горжусь нашими музыкантами. Ну вот, послушайте любую эту западную песню. Ну о чем это? Ну какой там смысл? Ну не качает. Вот я недавно новый хит от Саши Солодухи послушала. Вот там ноги сами в пляс спускаются. И не только ноги. Настя хочет роллс, Настя хочет кэш, Настя хочет all-inclusive, Настя хочет трэш, Настя хочет раскачать танцевальный бит, Настя хочет полный зал, Настя хочет хит. Грустная новость. С середины июля легковые автомобили с белорусскими номерами не пропускают на территорию Латвии и Литвы. Это что, теперь контрабандные сигареты самокатом перевозить, что ли? Что же это получается, господа западники? Самолеты к вам не летают, автомобили вы не пускаете. И как нам к вам попасть? Ну ничего, у меня есть план. Мы подарим Литве и Латвии от Беларуси огромного деревянного зубра. И ночью, когда все местные будут спать, наши люди вылезут из этого зубра, откроют шлагбаум на границе и впустят всех белорусов, которые соскучились по шпротам и цепелинам. Назовем эту операцию «Копыльский зубр». Такого мировая история еще не знала. На вопрос, что делать тем, у кого автомобиль уже находится на территории Литвы или Латвии, таможни этих стран отвечают так. Прибывшим ранее придется или перерегистрировать транспортное средство, или выехать. Ну что, змагары, предал вас ваш Запад! Ждем аномального увеличения обращений в комиссию по возвращению. Ждем и потираем руки. В июле по Беларуси прошел грозовой фронт с дождем и мощными ветрами. Я бы даже сказала, не прошел, а был зверски натравлен западными спецслужбами. Глава администрации президента Дмитрий Крутой заявил, возможно, Бог послал этот ураган для того, чтобы президент порадовался, что созданная им за 30 лет система выстояла и выдержала. Эх, жалко, у нас в Беларуси землетрясений и вулканов нет. Так хотелось бы нашего президента еще сильнее порадовать. Глава администрации Дмитрий Крутой. Господи, как вообще с такой фамилией можно главой администрации нашего президента быть, а? Я считаю, что ему надо немедленно сменить фамилию. Например, на Дмитрий не самый крутой, а лучше вообще Дмитрий очень средний. После буры Александр Егорович на селекторном совещании раскритиковал за бездействие и самих пострадавших от стихии. Его цитата: «Люди не хотят понимать, что это чрезвычайная ситуация, и никто не задается вопросом, а что ты сделал для того, чтобы преодолеть эту катастрофу?» Или это он у себя спрашивает? В Париже начались летние Олимпийские игры. Атлеты из Беларуси допущены к играм в нейтральном статусе. Красавчики! Поздравляю наших спортсменов! Нейтральный статус звучит почетно. Главное, что не в статусе обиженных или опущенных. Только хотелось бы, чтобы на следующие Олимпийские игры наши спортсмены поехали уже в статусе блатных. Фарту масти, как говорится. Олимпийские соревнования пройдут с 26 июля по 11 августа. Так что болеем вместе за наших. Нейтралы! Нейтралы! Только нейтралы! Только победа! Я привыкла всегда и во всем искать плюс. Вот, кстати, у батарейки плюс вот здесь. Так что и в этой ситуации я вижу сплошные положительные моменты. Во-первых, наши спортсмены не увидят Париж, а значит не умрут. Это хорошо. А во-вторых, после этих Олимпийских игр с Беларусью не будет связано ни одного допингового скандала. И никакой белорусский спортсмен больше не сбежит с Олимпийских игр в Польшу. А даже если сбежит, скажем, что он не наш. Перед стартом Олимпийских игр министр спорта Франции Амелия Уода Кастера выполнила обещание искупаться в Сене, чтобы доказать, что речка чистая. Эй, моряк, ты смеешь
слишком долго плавал, я тебя успела позабыть. Ну, слушайте, я лично за это вообще не переживала. Наши спортсмены в любую воду полезли. Даже если вода грязная, это только бы их раззадорило. И чтоб табличку «Купаться запрещено» добавили, они вообще все как дома чувствовали. Также у Сени обещал искупаться и президент Франции Эммануэль Макрон. И французы запустили флешмоб «Я нагажу в Сену». В день, когда там должен купаться президент. Я не знаю, нагадят ли в Сену в день, когда там будет купаться Макрон, но когда там будут купаться наши пловцы, это точно случится. И без всяких там флешмобов. А вообще, прикольная эта идея с флешмобом, да? Предлагаю в Беларуси запустить акцию. Мы покрасим в деревне дома со стороны дороги в день, когда там будет проезжать Лукашенко. Или такой флешмоб уже существует? Напишите в комментариях. И еще немного новостей из мира спорта. 14 июля состоялся финал чемпионата Европы по футболу. Да, не рождественский турнир на президента, конечно, но все равно какое-никакое событие. Скорее, конечно, никакое. В финале играли Испания и Англия. Победила Испания. Яцек, сколько они там процентов набрали? Рахунок 2-1. Да, конечно. С такими цифрами они бы у нас даже у сельсовет не прошли. За победу на Евро испанские футболисты получили премию 11 миллионов евро. Белорусские футболисты у турнира не участвовали, они занимались более важным делом. Убирали камни с сельскохозяйственных полей Ашмянского района. Я убеждена, что Испания победила только за счет моей тренерской работы. Поэтому обращаюсь сейчас к нашим белорусским футбольным функционерам. Я открыта к предложениям, но подвешивать себя на крюки больше не дам. Теперь к менее важным новостям. Мировым. В рамках предвыборной кампании президента США было совершено покушение на кандидата в президенты от республиканской партии Дональда Трампа. Что ж, теперь лично я точно буду болеть за Трампа. У них с Александром Григорьевичем очень много общего. Оба молодые, энергичные, выступают за республику. И их обоих расстреляли, но они не сдались. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца, и люди мне поверили. Глава секретной службы США Кимберли Читл назвала стрельбу самым значительным оперативным провалом секретной службы за последние десятилетия. Но в отставку уходить отказалась. А вот это по-нашему, по-белорусски. Ну ошибся человек, с кем не бывает. И вот никто ж там в Америке «Уходи!» не кричит. А вообще, этот случай в очередной раз доказывает, что наши спецслужбы работают лучше, чем американские. У нас кандидатов в президенты не расстреливают, просто сажают. А сейчас новость, которую невозможно представить в Беларуси. Действующий президент США Джо Байден заявил, что снимает свою кандидатуру с предстоящих выборов. Почему эту новость невозможно представить у нас? Ну, потому что у нас в Беларуси нет ни одного Джо Байдена. А вы о чем подумали? Как заявил сам Байден, я устал, я ухожу. А, нет, это другой седой чувак сказал. Не этот. В качестве своей замены Джо Байден предложил вице-президента Камалу Харрис. Но сами американцы возмущаются, что эта кандидатка от демократов недостаточно демократична. Ничего, мы в Беларуси в следующем году покажем этим американцам, на какие демократичные выборы стоит равняться. Лидия, прости, они все про***ли. В этой новости парадоксально все. Действующий президент пишет в Твиттере, что снимается с предстоящих выборов, а вместо себя ставит женщину. Мы вообще в реальном мире живем или в пьяном сне Гришки Азаронка? Ущипните меня кто-нибудь. Блин, что вообще происходит с этим миром? Есть хоть одна нормальная новость? О, нашла. Лукашенко заявил о ликвидации напряженности на границе с Украиной. Что ж ты, фраер? Так, у кого это играет? Яцек, ну-ка быстро выключи. Я не видела этого интервью нашего президента, но думаю, что это заявление выглядело так. Здесь нет напряжения никакого. Вот ты же не заметила, что он здесь есть. Я тоже не вижу. А вообще, это очень круто. Теперь у послужной список Александра Григорьевича добавится еще и строчка «Ликвидатор».
Во-первых, я историк, патриот, настоящий дипломат, инструктор политотдела. Я хороший спортсмен во многих видах спорта. У меня были кое-какие способности. Я, Дмитрий, пограничник. Я написал Конституцию Украины. Я параллельно заканчивал школу лекторов. Я международник всегда был. Я работал в сельском хозяйстве директором. Я постоянно в церкви хожу. Я профессиональный футболист. Вы имеете дело с советским фотографом. Я побывал во всех войсках. Вы просили дождь. Я дал вам дождь. Я ликвидировал напряжение. А я вот увидела в новости фотографию Александра Григорьевича, и мне теперь тоже надо одно напряжение снять. А вы это, пока что ставьте там лайк, подпишитесь на канал и напишите в комментариях, как вы думаете, сколько денег даст Трамп Камале Харрис, когда она после выборов убежит в Литву. Все, пока! Ну что, Смагары, предал. Прикиньте, это он реально так сказал. Это Господь Бог дал президенту такое, да. Молодец. Крутой. Спасибо. Вот на даче классно, все есть. Все нашли, всю атрибутику. В финале играли Испания и Англия. Победила Испания. Яцек, какой там они процент набрали? Прикиньте, дебил на людей сказал. Саня, ты вообще просто... А что ты сделал, понимаешь, в свои 30 лет правления? Убирали камни с сельскохозяйственных полей Ашмянского района. Прикиньте, наши реально собирали камни с полей. И там, что ж ты, фраер, сдал назад. А что ты сделал, вообще меня так вырубает, придурочный. Здесь нет ни порождения, Саня. Здесь нет напряжения никакого. Та-да-ти-да-ти-да-та. Та-да-ти-да-ти-да-та.